Идея для сочного и быстрого обеда. На режиме жарко я поджарила лук, морковку и грибы. Туда же отправила порезанную индейку. Добавила картошку и тыкву крупно порезанную. Посолила, поперчила, добавила сушеные травы, воду, сметану и горчицу. Все перемешала. Готовила на режиме тушения в течение часа. Все приготовилось, получилось очень мягким. Если вы хотите, чтобы овощи были потверже, их можно добавить спустя полчаса. Тогда это будет самостоятельное блюдо. Я же подавала с макаронами. Это очень вкусно.